Всем привет! Вы на канале Планета Земля. И сегодня мы поговорим об Африке. Что мы знаем о ней? Ну, то, что с детства говорят, гулять там не стоит. Что в Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие злые крокодилы. Что в Африке очень жарко, и снега днем с огнем не сыщешь. И поэтому наверняка там есть пустыни. И в этих пустынях есть пирамиды. Это родина самых тяжелых и самых высоких животных на Земле. Да еще много чего интересного, о чем мы сегодня и поговорим. Поехали! Африка – колыбель цивилизации. Это первый континент, на котором появилась человеческая культура и общность. Это материк, на котором встречаются места, где ни разу в жизни не ступал человек. В Африке живет множество редких животных, которые не встречаются больше нигде. Материк таит в себе немало загадок. Здесь есть великое чудо света, самая большая и жаркая пустыня Сахара, прекрасное озеро Виктория, чудесная флора и фауна и бесконечно палящее солнце. Но обо всем по порядку, и начнем мы с названия. Изначально словом «Афри» жители древнего Карфагена называли людей, обитавших недалеко от города. Это название обычно относят к финикийскому «Афар», что значит «пыль». После завоевания Карфагена римляне назвали провинцию Африкой. Позднее Африкой стали называть и все известные регионы этого материка, а потом и сам материк. И раз история, значит история. Африка – это место происхождения человека, причем та ее область, которая примыкает к Великой Рифтовой долине, пересекающей материк с юга на север. Никаких других мест происхождения человека не выявлено. Согласно этой господствующей на сегодняшний день в науке гипотезе, наш вид появился в Африке и оттуда распространился по всему свету, замещая существовавшую в других регионах популяции Homo erectus и раннюю версию человека разумного Homo neanderthalensis. Именно там наш далекий предок выпрямился и пошел, куда глаза глядят, попутно занимаясь охотой и собирательством. Кто-то пошел дальше, осваивая планету Земля, а кто остался, постепенно начал заниматься не только поеданием то, что попадется под ногами, но уже и выращиванием злаков. Пустыня в то время не была такой засушливой, как в наши дни, и на тот момент в степях и саваннах Сахары нило-сахарские племена собирали и выращивали пшено и сорго уже 10 тысяч лет назад. Позже начали культивировать арбузы, тыквы и хлопок. Одновременно был одомашнен скот и возникло гончарство. Популярным было рыболовство в многочисленных реках и озерах. 7 тысяч лет назад влажный период завершился, и Сахара стала высыхать. Люди, населявшие ее территории, мигрировали во все стороны, а в частности в долину Нила. И вскоре там возникли многочисленные племенные объединения. Особенно быстро население росло в дельте Нила, в Нижнем Египте и области от 2 до 3 порога. В Нижнем Египте племенные союзы консолидировались в более широкие политические объединения, что в конечном итоге привело к образованию около 3100 года до нашей эры единого государства во главе с Нармером, фараоном, основателем первой династии раннего царства Древнего Египта, которое просуществовало 3000 лет. Именно в эту эпоху были построены египетские пирамиды, каменные сооружения пирамидальной формы, древние усыпальницы фараонов. И на данный момент их нашли около 120, ну а самые известные пирамиды находятся на окраине Каира в Гизе, 3 из которых до сих пор являются одними из крупнейших сооружений, когда-либо построенных человеком. Пирамида Хеопса является самой большой пирамидой в Египте и входит в число 7 чудес света. Кстати, служившие у египтян финикийцы уже в 6 веке до нашей эры смогли по воде обойти всю Африку. Столетием позже Ганон из Карфагена объезжал ее в западном направлении до Зеленого мыса и более южных берегов. В 332 году до нашей эры Египет покорил Александр Македонский. После него начался период
период правления Птолемеев, который длился до римского завоевания в 30 году до нашей эры. Затем началась эпоха Римской империи. В 642 году Византийский Египет был завоеван арабами и находился в составе сначала Омейядского, а потом Абиссинского халифата до 969 года, когда его захватили фатимиды. В средние века ислам распространился на запад от Аравии до Египта, пересекая Магриб и Сахель. По оценкам, на пике своего развития до европейского колониализма в Африке насчитывалось до 10 тысяч различных государств и автономных групп с различными языками и обычаями. И до 15 века исследованием Африки, особенно внутренних ее районов, занимались только путешественники-мусульмане, сначала подданные арабского халифата, а потом Османской империи. На европейских картах того времени южная часть Африки была изображена либо слишком маленькой до экватора, либо соединялась с южным материком, мифической Terra Australis Incognita, что означало неизвестная южная земля. В 12 веке карта Северной Африки, предоставленная Мухаммад Аль-Адриси, была самой точной на то время. В 1325-1349 году проходило путешествие Ибн Батута, который, направляясь в Египет из Танжера, изведал культуру стран Африки на востоке и севере. Через 3 года он изучил западную и центральную Сахару, город Тимбукту. В результате этого пути он запечатлел все свои знания в очень поучительном сочинении, которое поведало всем об увиденной природе и людях. А где же европейцы? Пришло время поговорить и о них. Они также оставили черные страницы при освоении африканского материка. В 15 веке правители в Европе стали достаточно сильными, чтобы препятствовать захватам земель частными лицами. Поэтому для не очень знатных людей возможность захватить землю силой оружия оставалась только за пределами Европы. Вторым способом разбогатеть, правда не гарантированным, была торговля. Самым большим успехом пользовались товары, привезенные с Востока: пряности, слоновая кость, драгоценные камни. Но монополию на нее держали в основном купцы с Италии, венецианцы и генуэзцы. Поэтому у торговцев Португалии и Западной Испании были сильные мотивы, чтобы по морю искать альтернативные источники обогащения. Драгоценные товары, самые ходовые, можно было достать не только торговлей, но более легким способом – грабежом. Все эти мечты о быстрой и легкой наживе усиливал религиозный фанатизм. Разумеется, самой большой мечтой было подчинить себе территорию с неверующими и обратить их в христианство. Неважно как, силой оружия или убеждением. Эта цель имела и политическое значение, оправдывая широкомасштабные завоевания, убийства и грабежи. Да и массовую работорговлю никто не отменял. Тем не менее, материк наносился на карты. С начала 15 века португальцы стали пытаться уточнить протяженность материка, для чего отправляли многочисленные экспедиции, все больше удалявшиеся от Пиренейского полуострова. Их организацией руководил португальский инфант Энрике, названный впоследствии мореплавателем за свои заслуги по учреждению морских походов вдоль западноафриканского побережья. Благодаря финансовой поддержке Генриха Мореплавателя португальцам, начиная с 1415 года, удавалось продвигаться на юг Африки, пока, наконец, в 1488 году Бартоломео Диаш не достиг мыса Доброй Надежды, за которым береговая линия поворачивала на северо-восток. Через 10 лет другой португалец Васко де Гама смог пройти уже вдоль восточного побережья материка, пересечь Индийский океан и попасть в заветную Индию. Однако исследование удаленных от океана участков суши практически не проводилось до 19 века, хотя африканское побережье еще с 18 века контролировалось португальцами. Другие европейские народы тоже стали проявлять интерес к этому материку. Значительным препятствием проникновению европейцев на континент были болезни вроде желтой лихорадки, сонной болезни, проказы, особенно малярии. С 1854 года началось широкое использование хинина, и это и следующие медицинские открытия способствовали колонизации Африки и сделали ее возможной. Конец 18 и 19 век отмечены несколькими крупными экспедициями и именами
именами путешественников, посетивших различные части материка. Шотландец и хирург по образованию Мунго Парк побывал в Африке дважды, оба раза по приглашению Африканской ассоциации, созданной в Лондоне в 1788 году. В первую поездку его целью было достичь истоков реки Сенегал и Гамбия и найти легендарный город Тимбукту. Немецкий натуралист Вильгельм Петерс в 1842-1847 годах проводил заранее спланированное изучение природы Африки. Он посетил Анголу, Мозамбик, Занзибар, Мадагаскар и Коморские острова, привез в Берлин большую коллекцию образцов и опубликовал 4-томный труд о своей поездке. Еще один немец-географ Генрих Барт в 1845 году отправился в путь из Танжера и пересек всю Северную Африку по суше, а в 1850 году участвовал в экспедиции британца Джеймса Ричардсона, исследователя Сахары. Барт очень интересовался культурой и историей Африки, знал арабский язык и смог самостоятельно установить контакты с некоторыми мусульманскими учеными. Одним из известнейших исследователей Африки был шотландец Дэвид Ливингстон, посвятивший этому континенту большую часть своей жизни и погибший во время одного из путешествий на территории современной Замбии. Он пересекал пустыню Калахари, исследовал озеро Нгами, Дилоло и Танганьику и в последнем вместе с Генри Мортоном Стэнли открыл водопад Виктория. Из русских ученых в 19 веке на африканском континенте с экспедициями побывал Василий Юнкер, Егор Ковалевский, Александр Елисеев и Николай Вавилов. С 1885 по 1900 годы между европейскими странами началась настоящая битва за африканские земли. Военные исследовательские команды посылали на континент одну за другой. В результате этого к началу 20 века Африка была не только значительно изучена, но и полностью поделена и колонизирована. Так что, дорогие друзья, открыли или завоевали, судить вам. И это только одна из страниц истории африканского континента. А мы переходим к географии. Африка – второй по величине материк на Земле. Это уникальный материк, единственный в мире, который одновременно находится в 4 полушариях нашей планеты – северном, южном, западном и восточном. Площадь континента 29 миллионов 200 тысяч квадратных километров. С учетом островов площадь составляет 30 миллионов 300 тысяч квадратных километров. Средняя высота над уровнем моря 750 метров. Самая высокая точка 5895 метров – это вулкан Килиманджаро. Самая низкая точка – 157 метров, котловина озера Иссаль. Максимальная протяженность с севера на юг – 7623 километра. Максимальная протяженность с запада на восток – 7260 километров. Северная крайняя точка – это мыс Бланка или Бенсека. Южная – мыс Игольный. Западная – мыс Альмади. И восточная – мыс Расхафун. Африка отделяется от других материков водами Красного моря, Суэцким каналом, Средиземным морем, Индийским океаном и Атлантическим. А Суэцкий канал длиной 193 километра – искусственный водный путь на уровне моря, расположенный в Египте и соединяющий Средиземное море с Суэцким заливом, северной ветвью Красного моря. Официально открытый в ноябре 1869 года, Суэцкий канал является одним из наиболее интенсивно используемых морских путей в мире, где ежегодно проходят тысячи судов. У Африки имеется небольшое количество прилегающих островов. Архипелаг Тристан-де-Кунья, Сан-Томе, Занзибар, Маврикий, Биока, Тенерифе, Коморские острова, Реюньон, Сокотра и Мадагаскар. Острова имеют общую площадь около 1 миллиона 100 тысяч квадратных километров, из которых 590 тысяч квадратных километров приходится на остров Мадагаскар, располагающийся в Индийском океане. Огромный остров образовался в результате раскола материка. Он отделен от континентальной Африки Мозамбикским проливом и является 4-м по величине островом в мире. На востоке располагается единственный крупный полуостров материка Сомали. Береговая линия Африки очень слабо расчленена. На западе в континент врезается крупный залив Гвинейский. Также
Также из проливов отметим Баб-эль-Мандебский пролив, Гибралтарский пролив, Тунисский и Мозамбикский проливы. И он является самым длинным проливом на Земле – около 1760 километров. А из заливов – Аденский залив, Гвинейский залив, залив Сидра и залив Габес. И как мы видим, береговая линия Африки действительно изрезана слабо. В древние времена Африка была частью материка Гондвана, после раскола которого отделилась африканская литосферная плита. Часть данной плиты, а именно древняя африканско-аравийская платформа, лежит в основе современного материка Африка. Фундамент платформы состоит из древних кристаллических горных пород, гранитов и базальтов. За многие века на платформе сформировался неравномерный осадочный чехол. В течение длительного времени платформа несколько раз медленно поднималась и опускалась. В результате опусканий сформировались крупные котловины. В южной и восточных частях континента кристаллический фундамент располагается на поверхности. В этих местностях находятся глубинные разломы земной коры, горсты – это поднятие, и грабины, соответственно, опускание. Например, горстами являются Драконовы горы, Эфиопское Нагорье. К грабинам относятся котловины Ньяса, Танганьика и другие глубокие впадины, которые могут быть заняты озерами. В результате вулканической деятельности образовалось Восточно-Африканское Нагорье, которое считается самым длинным в мире. К платформе прилегают подвижные складчатые зоны – горы Атлас на севере, Капские горы на юге. На протяжении многих лет Африка испытывала сильные поднятия, поэтому этот материк достаточно приподнятый и уступает только Евразии и Антарктиде. Большая часть площади Африки представляет собой высокие равнины, плато, Нагорья и плоскогорья. Горный рельеф характерен в основном для северо-западной и южной окраин Африки. Восток Африки занимает сильно приподнятое Восточно-Африканское плоскогорье с расположенными на ней высочайшими вершинами материка. Южную Африку почти полностью занимает пустыня Калахари, по краям над которой возвышает краевые горы и плато. Среди них Драконовы горы, Нагорье Басута, самые высокие вершины которого имеют плоские формы и достигают наибольшей высоты. Нельзя не сказать о пустыне Сахара, ведь она самая большая в мире. Ее площадь составляет 8,5 миллионов квадратных километров. Каждый год ее площадь увеличивается на 5-10 квадратных километров. Она имеет вытянутую форму и с запада на восток тянется на 4800 километров и с севера на юг 1200. По территории Сахары проходят небольшие участки Нила и Нигера, и кроме них других рек здесь нет. В Сахаре практически не бывает дождей. За целый год выпадает не более 50 мм осадков. В пустыне Сахара также находятся Нагорья. Самыми высокими из них являются Ахагар и Тибести. Среди гор Африки следует выделить Капские горы, высота которых снижается к центру материка, а их самой высокой точкой является гора Комбасберг высотой 2500 метров. На севере Африки расположены Атласские горы, горные хребты которых тянутся с севера Марокко до Туниса. Наивысшая точка Атласских гор составляет 4100 метров. В районе этих гор также неоднократно наблюдаются землетрясения. В юго-восточной части Африки расположено Эфиопское Нагорье, которое имеет огромную территорию и разделено Эфиопским рифтом. Да не просто Эфиопским рифтом, а Великой рифтовой долиной. Это крупное рифтовое образование рельефа, простирающееся через территорию Северной Эфиопии до центральных провинций Мозамбика, погружаясь вглубь Восточной Африки. Название этому необъятному образованию дал в конце 19 века английский геолог и исследователь Джон Уолтер Грегори, прославившийся исследованиями географии и геологии Восточной Африки и Австралии. В честь самого ученого была названа восточная ветвь Великой рифтовой долины, протянувшаяся от побережья Красного моря до озера Ньяса. Великая рифтовая долина сформировалась в результате тектонической активности на границе африканской и аравийской тектонических плит. Северная часть долины
долины заполнилось водой и образовалось Красное море. Кстати, рифт – это вытянутая впадина в земной коре, как правило, очень больших размеров, возникшая по линии разрыва земной коры, когда на нее действуют силы растяжения или продольного перемещения, как в океанах, так и на суше. В области Великой Рифтовой долины расположено множество вулканов, самые высокие из которых потухшие Кения, Килиманджаро и Элгон. Килиманджаро – это большой спящий вулкан, расположенный в Африке на территории Танзании. Это самая большая отдельно стоящая гора в мире и самая высокая гора в Африке. Она также входит в список 7 вершин планеты. Высота Килиманджаро, точнее пика Ухуру на вершине Киба, 5895 метров над уровнем моря. В районе Великой Рифтовой долины находится вулкан Ольдоньо-Ленгаи. Ольдоньо-Ленгаи – уникальный стратовулкан, и он очень сильно отличается от всех других вулканов мира. Минералогический состав лавы на 50% представлен карбонатными минералами, то есть его лава состоит в основном из карбонатов натрия и калия и практически не содержит силикатов. Напомним, что карбонат – это такая магматическая порода, которая обычно участвует в других процессах и никогда не появляется на поверхности сама по себе в столь чистом виде. Ее даже часто путают с мрамором. Но на сегодняшний день в мире остался только один вулкан, из которого течет карбонатная лава. И это, конечно же, Ольдоньо-Ленгаи. Так что если вы хотите увидеть нечто абсолютно уникальное, смело отправляйтесь в Танзанию на склоны горы Бога. Кроме того, один из примеров большого скопления этих удивительных природных образований – Национальный парк вулканов на северо-западе Руанды, в пределах которого находятся Карисимби, Бесоке, Мухабура, Гахинда и Сабиньо. А великие африканские озера, кстати, естественные элементы рифтовой системы, образовавшиеся в ходе геологического формирования Великой Рифтовой долины. Танганьика – самое глубокое в Африке пресноводное озеро. Ее глубина составляет около 1470 метров. Озеро Танганьика располагается в глубочайшей тектонической впадине Африки на высоте 773 метра над уровнем моря и является частью древневосточной африканской рифтовой системы. Подводным порогом озеро делится на два глубоководных бассейна. А, например, озеро Виктория, расположенное в тектоническом прогибе восточноафриканской платформы между западной и восточными ветвями рифтов, второе по площади пресное озеро Мира, и его площадь 68 тысяч квадратных километров. Ньяса третья по площади и самая южная из озер Великой Рифтовой долины, заполняющая глубокую меридиональную впадину в земной коре между Малави, Мозамбиком и Танзанией на протяжении почти 600 километров. Толщина осадочных пород на дне озера достигает 4 километров, а озеро Эдуард – самое маленькое из великих озер Африки. В Африке из значимых озер также Киву, Тана, Бангвеулу, Мверу, Альберт, Рудольф и озеро Чад. А что у нас с реками? Как говорилось, материк полностью располагается на африканской плите, и из-за ее уклонов на западе основной сток идет в Атлантику, а треть всех рек имеет внутренний сток. У большинства водных артерий Африки есть пороги и водопады, что делает на определенных участках непригодными для судоходства. На уровень воды в реках главным образом влияет наличие или отсутствие дождей, а наша задача – отметить самые значимые. Это Джуба, Шари, Вольта, Акаванга, Лимпопо, Оранжевая, Замбези, Нигер, Конго и, конечно же, Нил. Имея протяженность 6853 километра, Нил является самой длинной рекой мира, уступая лишь Амазонке. И то из-за ее притоков. Бассейн реки 3 миллиона 400 тысяч квадратных километров. Расход воды 2830 кубических метров в секунду. Нил берет начало в озере Виктория и впадает в Средиземное море. Крупными притоками являются Ачва, Собот, Адбара и Голубой Нил. Река наполняется за счет осадков, а половодье наступает в конце лета, начало осени. Тогда река может выйти из берегов. И, кстати, судоходство хорошо развито, но в основном на севере. Хотелось бы поговорить и еще об одной реке. Представьте себе
себе, самая глубокая река в мире – это не Амазонка, не Нил, не даже не Обь с Енисеем. Это река Конго в Африке. В самой глубокой точке ее дно лежит на уровне 220 метров от поверхности воды. Да к тому же это самая полноводная река после Амазонки и самая длинная река континента после Нила. Более 4700 километров река прокладывает себе путь в горных массивах и на плоскогорьях, прежде чем достигнет Атлантического океана. Конго не только самая глубокая река в мире, но и еще одна из самых широких. Расстояние от одного берега до другого составляет 15 километров. На этой реке расположены водопады Ливингстона. Это группа водопадов, порогов и стремнин в нижнем течении реки Конго в Западной экваториальной Африке, названные по имени уже известного нам шотландского исследователя Африки Дэвида Ливингстона. Водопады представляют собой порожистый участок реки протяженностью 350 километров с общим падением 270 метров. Средний расход воды на этом участке составляет около 42 тысяч кубических метров в секунду. По этому параметру уступает только Амазонке. И раз про водопады, так про водопады. И Ливингстон тут как тут. Водопад Виктория – это самый знаменитый и эффектный из африканских водопадов. Расположен он между Зимбабве и Замбией на реке Замбези. Когда шотландский путешественник Дэвид Ливингстон побывал в 1855 году на этом роскошном водопаде, то он назвал его в честь правящей в то время королевы. Местные же племена называют его Гремящий дым. Ширина падения воды здесь очень продолжительная – 1800 метров, что делает этот водопад уникальным. Тонны ежесекундно падающей воды в полете разбиваются на бесчисленные брызги, которые образуют облако тумана, поднимающегося на 400 и более метров над водопадом. Его можно заметить за 50 километров. И каждую минуту в сезон дождей водопад обрушивает вниз 500 тысяч тонн воды. А самый высокий водопад Африки Тугела является вторым по высоте в мире, хотя ему далеко по мощи, красоте и популярности знаменитому водопаду Виктория. На самом деле Тугела разбит на 5 каскадов, сумма высот которых немного не добирается до километра. Расположен этот водопад в Драконовых горах. А как так получается, что река Конго такая полноводная, а на севере расположилась самая большая пустыня в мире? Для этого, дорогие друзья, нужно разобраться с климатом Африки. Африка расположена в 7 климатических поясах. Экваториальным – это влажный и жаркий сезон в течение года. 2 субэкваториальных, где тепло круглый год. И климат делится на 2 сезона – летний дождливый и зимний засушливый. 2 тропических, где преобладает континентальный и морской климат. И 2 субтропических, где влажная теплая зима и сухое знойное лето. Климат Африки определяется ее географическим положением. Большая ее часть расположена между тропиками, и солнце греет очень сильно. Африку поэтому считают самым жарким материком. В Ливии наблюдали самую высокую на Земле температуру – плюс 58 градусов Цельсия. На климат Африки в основном влияют пассаты. Это ветры, дующие из тропиков к экватору. Влажные воздушные массы на территорию Африки приносят с Индийского океана юго-восточный пассат, а сухую погоду приносит из Евразии северо-восточный пассат. Дует он с материка и не несет много осадков, а испарение под палящим солнцем не маленькое, поэтому-то Сахара и является такой большой пустыней. Дополнительное влияние на климат оказывает расположенный на севере горный барьер Атлас, препятствующий проникновению в пустыню основной массы влажного средиземноморского воздуха. Течения также влияют на климат. Например, на климат побережья материка существенно влияют прибрежные течения Мозамбикского и Игольного мыса, омывающие восточные берега Африки к югу от экватора, повышают и выравнивают температуры побережья. Канарское и Бенгельское холодные течения снижают температуры и усиливают засушливость западных берегов Африки в тропиках. Например, под действием Бенгельского холодного течения образовалась пустыня Намиб. И основной циркуляционный процесс над Африкой –
Это перенесение тропического воздуха пассатами, дующими от поясов высокого давления от тропиков к экваториальной части с низким атмосферным давлением. А так называемая впадина Конго находится в экваториальном поясе. И именно там выпадает очень большое количество осадков. В экваториальных широтах Солнце находится ближе всего к поверхности Земли, потому-то там и теплее, чем в тропических зонах. Там сильно нагретый влажный воздух испаряется в больших количествах. Расширяясь, он поднимается вверх, охлаждается и образует конденсат, вследствие чего и выпадают дожди. А дожди нужны всем, и животным, и растениям. И самое время поговорить о флоре и фауне. Растительный мир представлен разными жизненными формами. В основном это деревья, кустарники и травы, в том числе древнейшие на планете. Разнообразие флоры, конечно, во многом зависит от климатического пояса. Наибольшее количество экзотических видов наблюдается в субэкваториальной зоне и на экваторе. Уникальные виды сосредоточены на острове Мадагаскар. Здесь в основном эндемичные растения и составляющие 80% всего острова, и некоторых видов больше, чем в самой Африке. Растительный мир Африки развивается в пределах 3 основных биомов мира – пустыни, саванны и леса. И начнем мы с пустынь. Упоминание пустыни Сахара обычно вызывает ассоциации с безграничными безжизненными песчаными пейзажами. По большому счету такое представление справедливо. Все же, конечно, существуют обширные участки Сахары, которые абсолютно непригодны для жизни. И есть такие ее территории, в которых присутствует жизнь. Многие растения и животные приспособились жить в экстремальных пустынных условиях. Растительный мир Сахары крайне скуден и расцветает во всем великолепии лишь в оазисах. Всего в пустыне произрастает не более 500 видов растений. На огромных просторах песчаных участков растительности совсем нет. Иногда встречаются небольшие скопления низкорослых трав и колючих маленьких кустарников. В горных районах, в оазисах вдоль пересыхающих рек растут акации, оливковые и цитрусовые деревья, финиковые пальмы и кипарисы. Ближе к западному краю пустыни, около Атлантического океана, растут лишайники и суккуленты. Как говорилось, растения пустыни Сахары приспособились к жаркому сухому климату. Их корневая система уходит глубоко под землю. Так, например, у маленьких кустарников и травянистых растений корни тянутся вниз на 20 метров до подземных вод. Растения эфемеры настолько сократили период вегетации, что у них во время непродолжительных дождей за 2-3 дня успевают созреть семена, и потом в течение 2-3 недель они постепенно рассеиваются. А мы переходим к африканской саванне. Это среда обитания, не похожая ни на одну другую на Земле. Приблизительно 5 миллионов квадратных километров, богаты биологическим разнообразием. Основой всей жизни, которая поместилась на этой площади, является чудесное изобилие растительности. Регион характеризуется холмистыми просторами, густыми зарослями кустарников и одинокими деревьями, разбросанными то тут, то там. Эти африканские растения уникально приспособились к негостеприимным условиям. Баобаб является типичным представителем древесного мира. Древесина этого дерева пропитана влагой, что позволяет баобабу выживать даже во время сильных пожаров в сезон засухи. Тут также растут разнообразные пальмы, мимозы, акации, колючие кустарники. А для зоны влажных вечнозеленых тропических лесов характерна чрезвычайно пышная растительность. Она выделяется большим многообразием видов и сложной структурой с довольно большими деревьями. Чаще всего встречается железное дерево, сапели и ироко. Лесные деревья отличаются мощной кроной. Они стремительно растут, образуя живой навес и хорошую тень. Под ними приживаются более мелкие экземпляры, а ниже них, около уровня земли, только кустарники и трава. В этой местности растет много травянистых растений эпифитов, образующих уникальную экосистему. Они появляются на каждом доступном месте у других представителей флоры. Это стволы и ветки деревьев. Самые распространенные представители – это лианы, фикусы, папоротники и орхидеи. Во влажном климате и речных долинах преобладают кокосовые рощи и мангровые заросли. Некоторые виды травянистых растений могут расти только в глубокой тени и не нуждаются в солнечном свете.
а с некоторыми мы познакомимся поближе. Пахиподиум намакванский – суккулентное деревце с колючим и неветвистым цилиндрическим стволом, причудливой формой. Лилия импала – кустарник высотой около метра и цветет крупными белыми цветами с красной либо розовой бахромой и имеет ядовитые плоды. Босвелия картера – деревце либо кустарник с перистыми и волокнистыми листами, кривым стволом и плакучими ветвями. Древовидный папоротник драга вырастает до 5,5 метров, с крепким и толстым неветвистым стволом, выделяется дуговидной кроной. Алоэ – ветвистое растение с острыми и мясистыми листьями ярко-зеленого цвета. А еще есть вельвичия удивительное – редкое растение, которое выбрасывает 2 листа, и они постоянно растут, питаясь влагой тумана, а продолжительность жизни может достигать 1500 лет, а может и более. В Южной Африке растет насекомоядная гиднора африканская. Гнилостный запах ее цветов привлекает насекомых. А в северной и западной части континента растет вольфия. У нее нет корней и листьев, а ее овальные стебельки размером до 2 мм в диаметре. Шарики плавают на поверхности воды, поглощая питательные вещества. Цветет крайне редко, а цветочки субтропической диковинки считаются самыми мелкими в мире. К числу удивительных цветов причисляются литопсы. Это живые камни, внешне похожие на маленькие булыжники. Им свойственно маскироваться в жаркой пустыне. У них всего 2 коротких мясистых листа и короткий ствол, уходящий в почву в поисках влаги. Осенью они зацветают белыми, розовыми, желтыми цветочками с яркими кисточками. В южных регионах растет молочай тучный, больше похожий на круглый камушек. На нем нет растительности, а только изредка появляются плоские веточки небольших размеров, вырастает до 30 см в высоту. Цветок с названием така произрастает в тропиках материка. Его высота достигает 1 метра. Отличительная характеристика – форма темных цветков, напоминающих крылья летучей мыши. Из интересных растений также стоит отметить бутылочные деревья, сумах, хлебные деревья, свинцовые деревья, драконовые деревья, молочай канделябровый, алоэ дихотомическое, из цветов эхиверии, бильбергии и геликонии и множество других. И животный мир Африки разнообразен и удивителен. На территории материка живут африканские буйволы, львы и шакалы, зебры и гиены, леопарды и гепарды. Климат региона оптимален для бегемотов и верблюдов, жирафов и носорогов, крокодилов и антилоп, газелей и слонов. Ну и, конечно же, различных пород обезьян. Из около 5500 современных видов млекопитающих Африка стала домом для более 1100 видов. Среди них встречается одно из самых маленьких – карликовая многозубка весом до 1,5 грамм. И самое большое наземное животное – саванный слон весом до 7,5 тонн. Млекопитающие, обитающие в Африке – это антилопа гну, антилопа дик-дик, антилопа импала и бонго, акапи, зебры, павианы, шимпанзе, зеленые мартышки, чепрачные шакалы, великоухие лисицы, феники, гиеноподобные собаки, медоеды, степные кошки, мангусты, сурикаты, сервалы. Типичными животными Африки являются, например, трубкозуб, млекопитающее, напоминающее свинью, с заячьими ушками и хвостом кенгуру. Ареал его обитания – южная часть материка вблизи пустыня Сахара. В других регионах и на других континентах этого зверька нет. Карликовая многозубка – это мелкий зверек, похожий на крота. Питается дождевыми червями, лягушками и гусеницами. Обитает в Северной Африке. Барханная, она же песчаная кошка – это одна из самых миниатюрных диких кошечек. Она обитает только на территории пустыни Сахара. Большеухая лисица – это животное, ареалом которого является территория от Эфиопии и Южного Судана до Танзании и от Южной Замбии до ЮАР. Питается большеухая лисица травянистыми термитами. Африканская цвета – животное, напоминающее кошку.
обитает в южной части материка вблизи пустыни Сахары. В Африке живут самые большие приматы на Земле. Это гориллы. Живут они в экваториальных лесах Западной и Центральной Африки. О гориллах, кстати, есть видео на канале. А о других мы обязательно расскажем со временем. Поподробнее. И как о них можно не рассказать. Африка богата и рептилиями. Центром разнообразия хамелеонов считается Мадагаскар. На материке же встречается множество видов змей и ящериц. Африка также считается домом для ряда черепах и 3 видов крокодилов. Еще на Мадагаскаре обитают лемуры, эндемики по привязанности к территории проживания. В прошлом животные занимали всю островную территорию Мадагаскара и Коморских островов. На территории африканского континента обитают такие птицы, как марабу, африканский страус, фламинго, венценосный журавль и китоглав. В саваннах можно встретить стервятника, турака, кафрского орла и аистов. В тропических районах водятся попугаи, африканские грифы и ибисы. Да и пингвины тоже есть, пусть в Африке и жарко, но на юге они нашли себе территории для проживания. Также в Африке встречаются более 100 тысяч видов насекомых, из них 1000 видов термитов, около 17 тысяч двукрылых, 1600 пчел, 2000 муравьев и 3600 бабочек. В условиях тропиков обитают мухи ЦЦ, жуки-голиафы и малярийные комары, египетская саранча, а из паукообразных скорпионы и, соответственно, пауки. А озера и реки Африки являются местом обитания множества рыб. Из них обозначим гигантского гидроцина, большую тигровую рыбу, сенегальского многопера, храмули и африканского скалозуба. А еще удивительную рыбу протоптера. Рыба-протоптер относится к семейству африканские двоякодышащие. В народе называется земляная рыба. Обитает в Африке, в норах обмелевших пресных озер и прудов. Когда высыхает водоем, она способна жить в сухой земле или в песке без воды. В таком случае она зарывается глубоко в землю. Название двоякодышащая говорит о том, что рыба-протоптер умеет дышать в земле и в воде. Для этого у нее есть и жабры, и легкие. И все бы хорошо, если бы не вмешательство в природу человека. Экологические проблемы в Африке сегодня переросли в катастрофу всемирного масштаба. Это происходит по причине того, что в Африке фактически не ведется природоохранная деятельность. Здесь не внедряются проекты по утилизации мусора и снабжению выброса производственных отходов в окружающую среду. На территории страны нет специальных служб, которые занимались бы утилизацией токсичных отходов. Экологические проблемы африканской природы усугубляются низким уровнем информированности населения и рационального природоиспользования. Из-за отсутствия программ по утилизации мусора крупные города Африки превращаются в свалки, где бытовой мусор выкидывают прямо на улицу. Подростки заняты тем, что бродят по этим горам и в поисках цветных металлов. Тут же осуществляется и переплавка, в результате чего города окутаны густым ядовитым смогом. Кроме того, сейчас в Африке вырубают огромное количество вечно зеленых тропических растений, которые выделяют основное количество кислорода на территории материка. Это ставит под угрозу выживание растений и животных на территории региона, да и человечества в целом. Следует отметить, что материк перенаселен, в результате чего ощущается дефицит чистой питьевой воды, запасы которого находятся глубоко под землей. Для того, чтобы добыть чистую питьевую воду, государство должно потратить миллиарды долларов, а в бюджете стран нет таких сумм. Они странным образом распределяются на другие цели. Очистительные сооружения для вод есть только в Египте, Тунисе и Алжире. Использование загрязненных вод приводит к массовым заболеваниям, кишечными инфекциями. От загрязненной воды и пренебрежением правилами личной гигиены в Африке ежегодно умирает 180 тысяч детей. Экологические проблемы природы Африки касаются всего человечества. Правительство африканских государств, ЮНЕСКО и ООН разрабатывают пути их решения. Так создано ведомство по борьбе с экологической нестабильностью в Африке. Предложено произвести оценку лесных ресурсов региона. Выделены средства для посева травянистых культур на пастбищах, а посевные площади взяты под контроль государства. Для сохранения видового разнообразия животных на территории материка стали организовываться заповедники и национальные парки. Для повышения
повышения эффективности мер по решению экологических проблем Африки внедряется просветительская деятельность, благотворительные и природоохранные акции. В школах вводятся курсы по охране окружающей среды. И хотелось бы верить, что со временем, совместными усилиями, человек сможет вернуть первозданность того мира, который подарил ему жизнь. Этот удивительный материк – колыбель человечества – Африка. Смотрим, слушаем, записываем, подписываемся. Не забываем ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает продвижению. С вами был канал Планета Земля.